Алло. Привет. Ты едешь или чё? Ебать. Я тебе перезвоню. Охуеть. Пусть за полцены ее продать там за 2 Сюда себе. О, Ё-моё. ох, твою мать, ничего себе. Тормозим, ребята, тормозим. Есть. Чем меньше люди доверяют рекламе, тем им же лучше. Значит, по многим вопросам, касающимся терактов в Волгограде, Господи, как слабо было. Нормально. Давай, я сейчас к Аквамолу подъеду тоже тогда, хорошо? Да, все, я еду. Давай. Блять! Бля, Женя, говорил, осторожно. Тихонько. Блядь, ёбаный в рот, блядь. Налево? Так, по-моему, налево, если не ошибаюсь. Началось. Ебать! Нихуя себе! Ебать. Ничего страшного. Ты живая? Да, все хорошо.